Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 오늘도 주님 전으로 인도하심 감사드립니다. Благодарим за то, что Ты позволил прийти в храм Божий. 성령의 충만함이 임하는 예배 시간 되게 하옵소서. Благослови и наполни это место силой Святого Духа. 그리스도 예수의 복음의 말씀을 붙잡는 시간이 되게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы держали слово о том, что Иисус есть Христос. 우리 후대들에게 이 언약을 전달하는 축복이 임하게 하옵소서. Благослови, чтобы это благословение пришло на наших потомков. 하나님께 예물 드립니다. 기뻐 받아 주시옵소서. Мы приносим Тебе наше приношение, прими их с радостью. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 디모데후서 3장 10절에서 17절 Мы 보시겠습니다. рассмотрим 2 Тимофея, 3 глава, с 10 по 17 стих. Это Новый Завет. 2 Тимофея. 디모데후서 3장 10절에서 17절 보시겠습니다. Нет, это страница. 2 Тимофея. 3 глава. Страница 258. 디모데후서 3장 10절에서 17절입니다. 2 Тимофея, 3 глава, с 10 по 17 стих. Новый Завет. У меня 258 страница. С 10 по 17 стих. 디모데후서 3장 10절에서 17절 우리 한 목소리로 함께 Все 보겠습니다. вместе прочитаем. А ты 나의 последовал мне 교훈과 мучений, 행실과 житии, 의향과 расположении, 믿음과 вере, 오래 великодушия, 참음과 любви, 사랑과 терпения, 인내와 гонения, 박해를 страданий, 받음과 постигших меня в 고난과 Антиохии, 또한 Иконии, 안디옥과 Листра, 이고니온과 таковы 루스드라에서 гонения, 당한 일과 Я 어떠한 박해를 перенес 받은 всех, 것을 избавил 내가 меня 과연 보고 Господь, да и все 알았거니와 желающие жить 주께서 이 благочестиво во 모든 것 Христе Иисусе 가운데서 будут 나를 гонимы. 건지셨느니라. Злые 무릇 же 그리스도 люди и 예수 안에서 обманщики будут 경건하게 преуспевать 살고자 하는 во 자는 зле, 박해를 вводя 받으리라. заблуждение и 악한 заблуждающих. 사람들과 А ты 속이는 пребывай в 자들은 том, 더욱 чему 악하여져서 научен, и 속이기도 что 하고 속기도 тебе 하나니 верено, 그러나 знай, 너는 кем ты 배우고 научен, 확신한 при 일에 том, что ты 거하라. с детства 너는 знаешь 내가 священные 누구에게서 писания, 배운 것을 которые 알며 могут 또 умудриться во 어려서부터 спасении 성경을 веры 알았나니 성경은 능히 во 너로 Иисуса 하여금 Христа. Все 그리스도 Писание 예수 안에 있는 богодухновенно и 믿음으로 полезно для 말미암아 научения, для 구원에 обличения, 이르는 для 지혜가 исправления, 있게 для 하느니라. наставления в 모든 праведности. 성경은 Да 하나님의 будет 감동으로 된 совершен Божий 것으로 человек 교훈과 ко 책망과 всякому 바르게 доброму 함과 의로 делу 교육하기에 приготовлен. 유익하니 이는 하나님의 사람으로 온전하게 하며 모든 선한 일을 행할 능력을 갖추게 하려 함이라. 아멘. 여러분들 모두는 사무엘을 아실 겁니다. Вы знаете Самуила. 사무엘은 이스라엘의 사사였습니다. Он был судьей Израиля. 하나님이 참 기뻐하셨던 사사죠. Это был судья, который был по сердцу Божьему. 미스바라는 곳에 모든 이스라엘을 모으고 회개운동했던 사람입니다. Он поднял движение покаяния израильтян в Массифе. 그리고 이 사무엘이 살아있는 동안에 블레셋과 전쟁이 끝나버렸어요. 없었어요. И пока жив был Самуил, израильтяне не воевали с филистимлянами, был покой. 이 블레셋이란 나라가 항상 이스라엘을 이렇게 공격했었거든요. Потому что филистимляне в то время все время атаковали Израиль. 근데 사무엘이 살아있는 동안에는 이 블레셋이 더 이상 이스라엘을 공격하지 못했었습니다. Но пока жив был Самуил, филистимляне не нападали на Израиль. 한마디로 이 사무엘이라는 믿음의 한 사람 때문에 이스라엘이 엄청난 축복을 받았던 거죠. Одним словом, за одного верующего Самуила весь Израиль получал благословение. 근데 이 사무엘에게는 아들이 둘이 있었어요. У Самуила было два сына. 이름이 요엘과 아비야였습니다. Их звали Иоиль и Абия. 그 이제 훌륭한 아버지였으니까 그 아들들도 훌륭해야 되잖아요. 그죠? Так как Самуил был очень известным и любим Богом, такие должны быть и его дети. 그런데 안타깝게도 이 두 아들들이 아주 망난이었습니다. Но, к сожалению, это не так. 여기 사무엘을 이어서 다음 때에 이스라엘을 이끌어 가야 될 사람들이었거든요. Сыновья Самуила были теми, кто должен был вести Израиль. 그런데 아버지가 행하던 대로
따르지 않았다 이렇게 돼 있어요. 성경에 Но в 보니까. Библии говорится, что сыновья Самуила не делали дела, как делал их отец Самуил. 그리고 백성들을 재판하는데 뇌물을 준 사람에게 유리하게 한 거예요. И в Библии говорится, что они брали подарки, значит, и судили народ Божий. 그러니까 이 사사들은 하나님께 예배하고 백성들을 잘 다스리는 이 두 가지 역할을 감당했었거든요. На самом деле судьями были те люди, которые вели израильский народ к служению и судили согласно Слову Божьему. 근데 이 두 아들들이 하나님을 잘 섬기지도 않았고 Но в Библии говорится, что эти два сына делали неугодное в очах Божьих. 백성들을 잘 다스리지도 않았던 겁니다. И они не могли управлять Израилем. 그래서 백성들이 요 두 사람을 보면서 하나님께 이런 요구를 해요. И вот народ израильский, видя этих двух сыновей, стал просить у Бога. 하나님, 우리는 사사 필요 없고 왕을 주십시오. 이렇게 요구하게 됩니다. Говорят: Господь, дай нам царя, нам не нужны судьи. 근데 그럴 수 있잖아요. 그렇죠? Ну, это возможно. 그런데 Но 사무엘상 8장 7절에 이런 말씀이 나옵니다. 1 Царств 8:7 говорится. 그들이 하나님이 사무엘에게 하는 말씀이에요. Это то, что сказал Господь Самуилу. 그들이 너를 버린 게 아니라 나를 버린 것이다. 이렇게 말씀하십니다. Там говорится, что они, то есть Израиль, оставили не тебя, они оставили меня. 왜냐하면 이 사사가 결국은 하나님이 보낸 사람이었잖아요. Почему? Потому что судьи были поставлены Богом. 그러니까 하나님이 보낸 사람의 통치를 거부한다는 것은 하나님을 거부하는 것과 똑같다는 겁니다. Это значит, что если они противятся власти Божией, это значит, что они противятся самому Богу. 그러니까 정리하자면 요 두 아들들 때문에 이스라엘이 하나님을 버린 것과 똑같이 된 거예요. Если сказать точнее, из-за двух сыновей Самуила Израиль оставил Бога. 그만큼 복음 가진 언약 가진 하나님을 섬길 줄 아는 후대가 중요하다는 겁니다. Настолько важно новое поколение, которое знает благую весть и держится за Богом. 여러분들 가문의 모든 후대들이 복음 가운데 세워져서 하나님만 섬기는 멋진 인생 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы наши потомки, они были поставлены на основании благой вести и были теми, кто угоден Богу. 근데 오늘 성경 본문은 이렇게 말씀하세요. Но сегодня Библия, она говорит, 너가 어려서부터 성경을 알았나니 이렇게 말씀하십니다. здесь написано: при том же ты из детства знаешь священные писания. 예루살렘에서 스테반으로 인해서 환란이 있었습니다. Было великое гонение в Иерусалиме по смерти Стефана. 그때 예수를 믿는 많은 사람들이 예루살렘에서 전 세계 각지로 흩어졌습니다. И тогда многие верующие люди разошлись по всему миру. 그런데 이 사람들은요, 예수가 그리스도라는 이 복음을 확실히 알던 사람들이었어요. Но это были те люди, которые точно знали о том, что Иисус есть Христос. 왜냐? 예수님의 십자가 사건과 예수님의 부활하심을 본 사람들이었거든요. Почему? Потому что они знали события о распятии Иисуса и видели Его воскресение. 즉 예수 그리스도의 구원이 무엇인지를 확실히 체험한 사람들이 전 세계로 흩어져 있었던 겁니다. И люди, которые держались завета о спасении во Христе, после гонения Стефана, они разошлись по всему миру. 그리고 그 사람들이 흩어져서 가정을 세웠거든요. 그곳에서. И разойдясь по всему миру, они основали домашние церкви, основали свои семьи. 그래서 예루살렘에서 각지로 흩어졌던 한 여인이 이방 남자를 만나서 결혼합니다. И, значит, верующая женщина уехала в другое государство, встретилась с иностранцем и вступила с ним в брак. 그리고 그 가정에서 태어난 아이가 바로 디모데였어요. И вот в их семье родился мальчик, и это был Тимофей. 그런데 바울이 디모데를 보고 이렇게 말합니다. Но Павел, глядя на Тимофея, говорил:
너가 어려서부터 성경을 알았다 이렇게 말합니다. что ты из детства знаешь священные писания. 그러니까 다니엘의 부모를 통해서 이 디모데에게 아주 중요한 내용들이 전달된 거죠. Другими словами, Тимофею был передан важный завет через родителей. 그 첫 번째는 다른 게 아니라 바로 그리스도의 언약이었습니다. И первое, самое важное, это завет о том, что Иисус есть Христос. 그리스도의 십자가, Распятие Иисуса, 그리고 그리스도의 부활. Его воскресение. 이 십자가를 통해서 죄와 사망의 권세를 깨뜨려 버리셨고요. Через распятие Иисуса была разрушена сила греха и смерти. 이 부활을 통해서 사단의 권세를 깨뜨려 버리셨고요. Через воскресение была побеждена власть сатаны. 결국은 하나님 만나는 길이 무엇인지를 보여주십니다. И в итоге было показано, какой есть путь ко встрече с Богом. 이게 왜 가능했냐면 이 부모님들이 그리스도의 십자가와 부활을 체험했던 사람들이기 때문에 그래요. Почему родители смогли передать завет новому поколению? Потому что они испытали силу распятия Иисуса, Его воскресения. 우리 후대들에게 오직 그리스도 언약을 전달하는 축복 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы были теми, кто передаст завет нашим потомкам о Христе. 어떤 후대가 서느냐가 너무 중요해요. Очень важно, какое же будет следующее поколение. 그 후대들 때문에 많은 사람들이 주께로 돌아올 수도 있고 Из-за нового поколения многие люди могут прийти ко Христу. 그 후대들 때문에 많은 사람이 주를 떠날 수도 있어요. Но и наоборот, из-за нового поколения многие люди могут оставить Бога. 제가 한창 게임 중독에 빠져 있을 Это 때였어요. было, когда я был повязан игроманией. 제가 게임을 좋아해가지고 교회는 잘 안 갔지만 친구들 만나면 야, 너 예수 믿어야 돼 이런 말들은 많이 했어요. Я, значит, находился в зависимости игромании, не ходил в церковь, но друзьям говорил, тебе нужно верить в Иисуса. 그럼 친구들이 저한테 뭐라 했는지 아세요? Знаете, что говорили мне друзья? 니나 똑바로 살아. Говорили, ты посмотри сам на свой образ жизни. 저의 삶이 무너져 있으니까 복음도 안 전달되는 거예요. То есть, так как я вел хаотичный образ жизни, благая весть от меня не принималась людьми. 근데 하나님이 저에게 은혜 주셨어요. Но Господь дал мне благодать. 제가 변화되어지고 목사가 됐어요. Я изменился и стал пастырем. 그러니까 제 친구 중에 몇 명이 그러더라고요. И несколько из моих друзей сказали, 교회 안 다니는 친구들인데 они не ходят в церковь. 하나님은 분명히 살아계시대. Они говорят, да, Бог, Он точно живой. 홍감사 바꿔놓은 거 보니까 하나님 살아계신 거 맞대요. Так как я вижу, как Бог изменил Хонкамса, значит, Бог живой. 그래, 그럼 너도 교회 좀 다녀라 이러면서 복음 전했거든요. И вот я сказал, ну тогда ты тоже ходи в церковь и стал передавать благую весть. 아직은 아니래요. Они говорят, нет, еще не время. 어쨌든지 불신자들도 다 보고 있다는 거잖아요. Другими словами, неверующие, они все видят образ нашей жизни. 우리의 후대가 어떤 모양으로 서 있느냐에 따라서 때로는 전도를 맡기도 하고 때로는 많은 이들을 하나님께로 돌아오게도 한다는 겁니다. Это значит, что в каком духовном состоянии будут находиться наши потомки, от этого зависит, приведут ли они людей к Богу или же наоборот, из-за них народ покинет Бога. 여러분들의 후대들에게 오직 그리스도의 언약을 전달해주는 귀한 축복 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы были теми, кто передаст нашим детям завет только о Христе. 그리고 두 번째로 Второе. 성경을 알았나니 말씀하십니다. В Библии говорится, что ты из детства знал священные писания. 성경을 통한 하나님의 말씀을 계속해서 전달해 준 겁니다. Это значит, что родители Тимофея все время передавали ему Слово Божие.
가장 중요한 것은 성경이 말씀하시는 그리스도의 언약이 무엇인지를 가르친 거겠고요. Самое главное, они говорили Тимофею о том, что в Библии есть ядро. Это Христос. 또한 두 번째로는 성경이 보여주시는 하나님의 전도의 역사를 보여준 겁니다. И также родители Тимофея показали, что есть движение проповедования, сила благой вести. 성경은요, 이 이스라엘 민족을 통해서 주변에 있는 많은 나라들이 여호와의 이름을 두려워하고 벌벌 떨는 장면이 많이 나옵니다. В Библии очень много описывается, где говорится, что иные народы, видя силу и могущество Бога, тряслись перед Израилем. 이스라엘이 그리스도의 언약 붙잡을 때마다 하나님은 전 세계 모든 민족들에게 하나님의 살아계심을 보이셨어요. Каждый раз, когда Израиль держался завета Божьего, тогда Бог через них являл силу и всему миру показывал свое живое действие. 우리도 성경을 통해 그리스도와 하나님의 전도의 역사를 반드시 보여줘야 되는 것입니다. И мы должны также нашим детям через Слово Божие показать, доказать, что Иисус есть Христос, и явить действие проповедования. 또한 세 번째는요, 부모의 삶입니다. И третье – это образ жизни родителей. 인생에 때로는요, 고통도 오고 문제도 옵니다. В нашу жизнь приходят проблемы и страдания. 하지만 이 속에서 하나님의 언약 붙잡고 기도하면서 넉넉히 이기고 승리하는 모습을 우리 자녀들에게 보여줘야 됩니다. Но, несмотря на это, мы должны держаться слова и молитвы и показать, что в благой вести мы есть победители. 디모데의 부모는요, 할 말이 많았을 것 같아요. У родителей Тимофея было много о чем ему сказать. 예수 믿는 것 때문에 스테반이라는 전도자가 돌 맞아 죽었잖아요. Ведь вы знаете, что из-за веры в Иисуса был побит камнями Стефан. 예수 믿는 것 때문에 수없이 많은 전도자들이 붙잡혀가고 죽임당했습니다. Вы знаете, что в ту эпоху многие верующие за веру в Иисуса пострадали. 그래서 그걸 피해서 전 세계 현장으로 흩어졌던 거거든요. Именно поэтому Израиль разошелся по всему миру. 근데 그 속에서 하나님의 언약 가지고 기도하면서 주를 바라보면서 하나님 주신 응답을 누리게 됨을 보여준 겁니다. Но и также родители Тимофея показали, что даже в этой ситуации держать за завет слова и молитвы, они имели победу. 결국 어떤 일들이 벌어졌습니까? Что произошло дальше? 전 세계 현장에 이 바울이라는 전도자를 통해서 교회가 세워지는 응답이 오게 됐어요. Дальше произошло то, что по всему миру через Павла стали основываться церкви. 그리고 그곳에 이 디모데가 쓰임 받게 된 겁니다. И в этом деле был использован Тимофей. 그러니 복음 가진 부모와 그 언약을 제대로 전달받은 자녀 하나 때문에 하나님은 세계복음화의 큰 문을 여신 거죠. И за одну семью, которая держится завета Божьего и передает ее детям, Господь открывает большие двери всемирного проповедования. 이것이 우리가 우리 가문을 향해서 우리 자녀를 향해서 날마다 예수는 그리스도라고 가르쳐야 될 분명한 이유가 되는 것입니다. Вот это и есть очень точная причина, почему мы должны нашим детям каждый день говорить о том, что Иисус есть Христос. 저는요, 그 필리핀으로 제가 갔던 이유가 있어요. 한국에 있다가. Я жил в Корее и поехал на Филиппины. Этому есть причина. 저는 전혀 계획이 없었거든요. У меня вообще не было планов ехать туда. 근데 어느 날 저 어머니가 저한테 야, 너 필리핀 가 그러시는 거예요. Но в один из дней мама моя говорит: поезжай-ка ты на Филиппины. 그래서 가기 싫다 그랬죠. Я сказал: не хочу. 근데 필리핀에 가서 미션홈이라는 곳에서 좀 지내다 오면 좋겠다 이러시는 거예요. И, значит, мама сказала: поезжай на Филиппины и поживи некоторое время в миссионерском доме. 근데 일단 싫다 그랬는데 방에 들어와서 생각해 보니까 이게 결국 나쁜 게 아닌 거예요. Вначале я отказался, потом зашел в комнату, подумал и решил, это тоже неплохая идея. 제가 그때 당시에 이제 게임 중독 빠져 있었는데 Это было время, когда я находился в игромании. 제일 귀찮았던 게 뭐냐면 부모님 잔소리였거든요.
И больше всего мне не нравилось наставление родителей. 볼 때마다 게임하지 마 이러니까. Почему? Потому что каждый раз, как видят, все время говорят, не играй это в игроманию, не играй. 그리고 이제 나가서 놀려면 용돈이 필요한데 그냥 돈 달라 그러면 안 주세요, 부모님이. Для того, чтобы, например, играть в компьютерные игры, нужны деньги. Родители денег просто так не дадут. 그러니까 저희 어머니가 항상 저한테 요구했던 게 뭐냐면 그리스도 삼중직 외워야 돼. И мама, значит, всегда от меня требовала, чтобы я знал о том, кто есть Иисус Христос, наизусть. 그러니까 용돈 받으려면 그리스도의 의미가 뭔지를 정확히 알고 엄마한테 말을 해야 되는 거예요. Для того, чтобы мне дали деньги на карманные расходы, мне нужно было очень точно сказать, кто есть Иисус Христос родителям. И тогда они давали мне денег. 그리고 구원받은 성도에게 하나님이 주신 축복들 외워야 돼요. И нужно было выучить 7 благословений детей Божьих. 그리고 구원받지 못한 불신자들의 삶의 모습도 딱 정리해서 외워야 돼요. И нужно было также выучить 6 положений неверующих людей. 구원받은 자에게 주신 5가지 확신도 외워야 돼. И нужно было знать также 5 уверенностей, которые получают дети Божьи. 그런 걸 안 외우면 용돈을 안 주는 거예요. То есть, если это я не расскажу в течение дня, значит, не получу денег. 아, 교회 가기 싫어 죽겠는데 교회 안 가면 용돈 안 주고. Вы знаете, как не хотелось ходить в церковь. Но если не пойдешь в церковь, денег нету. 일주일에 한 번씩 목사님 만나서 말씀 운동했거든요. В то время 1 раз в неделю встречался с пастырем и проводилось служение. 이 핑계 저 핑계 돼가지고 목사님 안 만나면 용돈 안 줘. Если я искала оправдание, чтобы не встречаться с пастырем, то есть опять родители денег не давали. 그러니까 하루하루가 너무 짜증나는 거예요. 제 입장에선. И каждый день у меня было состояние недовольства. 근데 가만히 생각해 보니까 필리핀 가면 엄마가 없잖아. Но 거기에. я подумал, да, если поеду на Филиппины, мамы рядом нет. 그리고 어쨌든지 제가 필리핀 가서 살려면 엄마가 용돈을 보내줘야 될 거 아니에요. 내가 잘하든 못하든. Как бы ни было, хорошо я поступаю или нет, чтобы жить на Филиппинах, родители должны меня спонсировать. 필리핀으로 가는 것이다. И я вышел из комнаты и сказал, и я поеду на Филиппины. 그래서 필리핀 간 거예요. И вот я полетел. 너무 좋더라고요. О, знаете, это было замечательно. 잔소리하는 엄마가 없어. Нету мамы, которая все время гундит. 교회를 안 가도 용돈을 줘. Даже если не хожу в церковь, деньги родители дают. 천국이 따로 없더라고요. Для меня это казалось раем. 그래가지고 필리핀 가서 신나게 놀았습니다. Знаете, я очень там провел веселый образ жизни. 그런데 어느 날 하나님 역사하신 거예요. 제 인생에. Но однажды Бог действовал в моей жизни. 아무튼 뭐 여기서 말하자면 다 기니까 너무 기니까. Это очень длинная история. 그래서 하나님의 은혜로 제가 필리핀에서 복음을 듣게 된 겁니다. По благодати Божией я услышал благую весть на Филиппинах. 그래서 이제 지금 목사가 됐죠. И стал сейчас пастырем. 근데 가만히 생각해 보면은요. 어머니가 저를 그렇게 귀찮게 했던 그것들이 지금은요 제 안에 다 정리가 돼 버렸어요. Но если подумать, да, то, что мама раньше меня заставляла делать, сейчас это во мне стало как платформа. 왜 그리스도 아니면 안 되는가? Почему, если не Христос, не получится? 왜 그리스도의 십자가와 부활이 아니면 안 되는가? Если не Христос и Его воскресение, не получится. 그리스도의 언약 가운데로 들어온 나의 인생 하나님은 어떻게 지키시고 인도하시는가? Как же Господь ведет и защищает мою жизнь во Иисусе Христе? 또 저희 어머니가 저에게 늘 들려주셨던 게 뭐냐면 현장에서 복음 전하는데 귀신 들린 자들, 막 악몽과 환청에 시달리는 사람들 이런 사람들이 예수 믿게 된 것들을 막 포럼해 주셨거든요. И мама все время мне рассказывала о том, как бесноватые или те люди, которые страдали ужасами и кошмарами, получали исцеление. 우울증 걸리고 귀신 보는 아줌마 하나가 있었는데 저희 집에 맨날 찾아왔었어요. Была одна женщина, которая находилась в депрессии, и она видела бесов, и все время приходила к нам домой. 근데 이 아줌마가 저희 엄마랑
한 6개월 말씀 운동하더니 완전 바뀌어버린 거예요. И вот эта женщина в течение 6 месяцев проводила служение с моей мамой, и в ее жизнь пришли изменения. 그 제가 교회는 막 안 다니고 맨날 뺀질거렸지만 그런 것들은 다 보고 있었거든요. Несмотря на то, что я не ходил в церковь и искал оправданий, чтобы не ходить, но я это видел. 어느 날 하나님이 저에게 은혜 주시는데 그 모든 것들이 한 번에 저에게 정리가 돼가지고 와, 복음이 이런 거구나 깨닫게 되더라고요. В один из дней Бог дал мне благодать, и вот все, что я видел и слышал, укоренилось во мне, и я понял, вот что есть настоящая сила благой вести. 정확한 그리스도의 언약, Точный завет о Христе, 하나님의 실제적인 역사, реальное действие Божие. 그것을 지속하고 응답받는 부모님, И родители, которые находятся в этом деле постоянно и получают ответ. 결국은 이 세 가지가 홍감사라는 인생을 바꾸는 그런 원동력이 된 거죠. И вот эти 3 вещи, они стали платформой, которая изменила жизнь нашего пастыря. 여러분들의 후대가 복음 가운데에서 살아나고 세워져서 세계복음화하는 귀한 전도자로 하나님은 사용하실 줄로 분명히 믿습니다. И я верю в то, что наши дети, они вырастут на основании благой вести и будут героями евангелизации мира. 끝까지 응답받는 귀한 가정 가문 되시길 예수님 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы мы получали такой ответ и наши потомки. 제가 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолюсь. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, благодарю Тебя за Твою благодать. 우리에게 복음 주심 감사합니다. Благодарю за то, что Ты дал нам благую весть. 우리 후대들에게 이 언약이 전달되게 하옵소서. Благослови, чтобы этот завет мы передали нашим детям. 세계복음화 때문에 하나님께 쓰임받는 귀한 일꾼들이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы все были работниками, драгоценными во всемирном проповедовании. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 А 은혜와 сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 오직 후대 살리며 세계복음화 응답 누리기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает спасти новое поколение и быть участниками во всемирном благовестии, 그 가문 후대의 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 네, 감사합니다. 예배 마치